Доброе утро, гутен морген. Виктория Батуи представляет наших гостей и с удовольствием это сделает. Ну, я уже анонсировала и с большим удовольствием повторю еще раз. Арсен Мирзаян и Тоня Матвиенко в студии гутен морген. Но не только они, у нас еще есть третий участник нашей сегодняшней встречи. Познакомьтесь, пожалуйста. Бандурист Валентин Лысенко. Сложнейший инструмент, и мне очень хочется послушать его. Если можно, давайте мы сразу вот сейчас начнем с того, что попросим Тонечку спеть. Да? Нема проблем. Давайте. Так, ну тогда давайте. я не знаю, аплодировать или и... можно? Да, можно? Давай молока. Готовы? Да, а И. Помнишь, я. Дякую, дякую вам. Я уже говорил, Томечки, насколько у вас с мамой красивые голоса, да, это семейное и, оказывается, видишь, не отдыхает природа у вас. Не отдыхает Очень хочется, чтобы и детки твои все это получили, это богатство большое. Ребята, мы сейчас хотели поговорить о вашем туре, о котором вам наверняка есть еще рассказать. Чему все началось, и, кстати, мы знаем, вы разом принимали участие в одном телевизионном проекте. Чему самый разум у тур? Почему так стало? Потому что почему? есть разные мнения относительно у наших зрителей, почему некоторые даже забрасывают камни, что говорят, что неужели вам по одному выступать сложнее, и это может быть какая-то вот, не хочу заговорить слово трусость, но что-то такая нерешительность может быть кого-то из вас и неуверенность в своих собственных силах, и вы собрались вместе, чтобы mm -hmm. так вот ударить. Можно это все замечать такие слухи? Хочешь, и ты швидко иди один, хочешь, и ты далеко иди разом. А хочешь ты кращим, с кращими. Можна і так. Можна і так. І все почалося так. Питання Все почалося дійсно з проєкту, ми з Арсеном познайомилися. І я попросила, щоб він мені пісню написав, потім в нього вийшов альбом Гудзики, і він мені запропонував заспівати з ним дету пісню. А тепер вже про це давай сам. Як нормальні музиканти мають їхати в тур, бо якщо ти не їдеш в тур, ти не музикант. Це моя власна думка. Ти маєш подарувати людям свою творчість. Не завжди у людей є можливість е, вмикнути, коли треба телевізор або потрапити на чись корпоративи. І, або дочекатись день міста якогось, так, коли запросять. 100 100 для вас треба вже. просто зробити людям таку можливість надати, що ти можеш приїхати в будь-яке місто і люди самі вже вирішать. А ти вже побачиш, який попит ти маєш. Ну, тобто ходять на тебе на концерт або не ходять. Скажите, а вот то, что вы сейчас делаете на концерте, на самом деле наталкивает на мысль о том, что уже вы не только дарите лю радость людям, но уже научились дарить радость самим себе, поскольку я знаю, что у Арсена было недавно день рождения, вы там устроили, ну, не назову это словом, бардак, ну, было весело. Вы можете прокомментировать, рассказать нашим зрителям, что же было и где это состоялось? Запорежье, это уже был последний концерт турне. Хотелось сделать зеленый концерт, но... Але був день на щось вони мене в день народження. Да, не готуйся, готуйся, готувалися і всі забули. Бо дійсно дуже було багато привітань, прихильників Арсена. Це Я було. знаю, що Арсен виходить на сцену в свій день рождення в концерти. і об'являю пісню пух і вдруг. Вместо привычных нот, которые дали бы ему понять, что уже, в общем-то, пора этого виник-пуха исполнять, звучит совершенно другая композиция. А вот что это было? И было ли для тебя это неожиданностью? Или это было все запланировано, и ты был в курсе? Не, я не был в курсе. Что, не в... что, не что знала, случилось? Все было в вот расскажи, в я, я же оборвал и поставил многоточие для того, чтобы для я... тебя возможность не, просто, рассказать. Ну, просто хлопцы пошел играть, и Birthday и тую. Ну, ну, твоя реакция. Ну, нормальная реакция. Вот уж каждый концерт такой, случается по большому счету, да, Не, ну. Я взагалі просто в нас музиканти такі, що можуть заграти будь-що, який там собі момент. Тобто ти вже був готовий співати разом з ними? Це могло бути і них і могли заграти що завгодно. Я, наприклад, ми теж співаємо з ним спільну пісню, і на моїх словах коли де я вихожу співаю, повертається. Я починаю співати з ним неродженням, тебе вітаю. Це було здивування. Твій фан-клуб запорізький підготувався також. Так дівчата приготували торт великий. Ну, були які, такі маленькі замальовки, типу флешмоб невеличкий. Ну, а під кожну пісню вони там щось готували. Ну, на Вінніпуха були зелені кульки, на Пілігрима там були літаки паперові. Підбиваючи підсумки, все вдалося. Як вас зустрічали? Все, що запланували, все вдалося стосовно туру. Якщо брати відсотки, як взагалі проходять турне в нашій країні, як їздять артисти, то можна сказати, по п'ятибальній системі чотири. Чотири. Бо іноді буває і гірше. Тобто, ну, може, нам повезло ще з того приводу, що ми все ж таки вирішили поїхати по Західній Україні. Угу. Це українська музика, українська творчість. Тобто, якщо б ми ризикнули взяти схід або центральну Україну, то може... Слухайте, у нас дуже багато питань, які вам поставили наші, наші телеглядачі у мережі ВКонтакте. Давайте ми зробимо зараз невеличку музичну паузу. Ви самі зараз заграєте okay. щось, а потім ми спробуємо відповісти на деякі. Добре? Що це буде? Івана Купала, пісня. Це саме та пісня, з чого Я <ріст> почалася. Це да. Да? саме Допомогай. та рушниця, яка мала вистерити. Ага. Я, я не встигаю переробляти питання. Давай я тобі довірю. Давай. Добре. It's

Классно, да? Классно. Ох, ребята, Я молодцы, как вы красиво поете. А бандура, конечно, вносит свою такую красивую нотку, которую не спутаешь ни с чем, и оно того стоит. У нас есть вопросы. Ты подготовила? А, Давай. Так, надзвичайно богато. Почну, не знаю, Аня, первое запытание туби, а, нет. Ой, Аня, а, нет. Владислав Сезоненко, запытая, ваша любимая страна по вере, мифам и богам. Почему? Хотели бы вы оказаться в тех временах? Да случайно складно я ксемну люблю на краина по ну может быть знаете вот давайте это перефразируем <с <с сделаем так может быть какая-то эпоха вы ощущаете себя что вы живете вот вам бы было комфортнее жить допустим в 17 веке Нет, мне точно нет вы на свитке с участницей я да я с участницей. доброе на доброе Екатерина светличная тонечку запытаю что послужило созданию отдельного сестры проекта так, подожди. Нет. Так. Вика перепутала. У нас до номером, Аня, Завальская. Ну, в принципе, отвечайте на этот вопрос. Что? Как? Что, вас все-таки побудило на задание? этого я проекта? Давайте так. Арсену и Тоня. Кто, на ваш взгляд, является самым выдающимся человеком за прошедшее столетие? Такое, знаете, вопросище. Вот на, ваш, на вашу точку зрения. Вот человек, который заслуживает особенного внимания за столетие. Не, ну я, я действительно могу... Так, а вот есть из исторических вот а, таких пост Кого вы выбрали? Ну, не Сталин, да? Так, ну, Зранков ну, такие ну, вошки, вошки, пытания, вошки, да. Пытались, а сранку, вы думаете, вот так вот просто да. пришли, сыграли, все, нет, у нас люди просят от вас какого-то вот интеллекта, давайте, давайте. Я зараз я сейчас <свист> ну давай. А Буду ты з... ляпай, но я бы уверена. Я, я же ляпаю, я что добре, ничего, <свист> пробачить. <свист> того столица. А, скажите, почему вы стали <свист> работать Чего в дуэте? Ну мы уже вас об этом спрашивали. Но вот здесь вот Арсена спрашивает Раиса Шамшур. Арсен, готовы ли вы еще раз пережить подростковый возраст? Вы знаете, я залюбил, и как это сделать? Все уже. А есть вообще ностальгия по детству? Вот мне, в принципе, у вас у всех интересно это узнать. Ну, звичайно, але ну, ти ні, себе ні, зараз ні, таким дорослим відчуваєш? Давай таке і... питання. Ні, а що, звісно, дорослим вже. <гум> Чому? Тоді, тоді ні, це ні. безшабашні годи, коли що таке студент? Студент це людина, яка ще, ще хоче змінити світ на краще. А, а вже потім світ доказує йому, що. Слушайте, а я вот люблю. А Вы, знаешь, в детство это, конечно, хорошо, но ты вот ж попрошайничаешь постоянно, купите мне то, купите мне все. А вот сейчас это классно. Пошли, Мен, купился, мене, что У мене є песня, бувай малый. Вот. Самая песня про... про це, що те, що було вже. Вот, в принципе, об этом и спрашивала Екатерина Светличная, когда хотела говорит, э, хотел спросить у вас, «Бубай малый» это ассоциируется ли она вообще с вами? Ну, конечно, а с кем же ассоциируется, если Арсен это поет? А вот лично для меня это, говорит, песня о том, э, как мы вырастаем и хотели бы вы вернуться в детство. Опять-таки вас спрашивают про, про детство. Вот именно я да, так, поэтому. Скажите, я Арсен, Екатерина Светличная, опять-таки, не дает вам расслабиться. Есть ли в музыке математика? Звездное. <свечная> То есть вы можете сказать э, вот смело, что все-таки песню можно просчитать? Можно. Понимаете, с какой стороны я можно, вас спрашиваю? Можно, можно, все математика. Ну что ж, тогда... И, да, да? Я на додаток, что ага. все это слово «окрачук» через конкретный. Что в музыке, что за фахом. Серьезно? Ну да. Раиса Шамшур, Тони, вопрос. Скажи, пожалуйста, когда тебе грустно, что ты делаешь? Будьте, включать свои любимые песни. Если вам грустно, знаете, что нужно делать? Включайте канал М1, встречайте наших гостей. Мы благодарим вас за то, что вы сегодня пришли. Большое вам спасибо. Вы хорошие, вы классные музыканты. Вы талантливые исполнители.